Лиса – умный и ловкий хищник. У этого очень красивого животного узкая собачья мордочка, густая рыжая шуба и большой пушистый хвост. Живут лисы везде, но предпочитают леса, степи или горы, где в укромных местах устраивают свои норы. Нередко звери селятся рядом с человеком, поближе к окраинам городов и деревень. Лисы приносят много пользы, потому что охотятся на грызунов, уничтожающих зерно. Угадай, что ест это животное? Молодец! Лось – лесной великан. Самый крупный представитель большой семьи оленевых. У него огромное тело, длинные ноги и густая шерсть, защищающая животное от мороза. Чуткие уши, улавливающие любой звук, и большие широкие рога. Зимой лось сбрасывает их, а к лету у него вырастают новые. Питается лось листьями кустарников и деревьев, мхами, лишайниками и грибами. Все это он находит там, где живет – в лесах, степях и по берегам рек. Найди правильный след. Здорово! Олень живет в лесах, степях и тундре. Шкура этого крупного изящного животного покрыта коричневой шерстью. На голове у самцов ветвистые рога. Их форма зависит от вида животного. Олени питаются травой, листьями, ветвями, а также корой кустарников и деревьев. Этот красивый зверь – символ благородства, величия и быстроты. Угадай, что ест это животное? Молодец! Енот – маленький хищник размером с небольшую собаку. Это очень любопытный и хитрый зверек с черной полоской на мордочке. Жить енот любит в лесах с водоемами и болотами, но может поселиться и в городе рядом с человеком. Днем животное спит, а вечером отправляется на поиски пищи. Угадай, что ест это животное? Молодец! Барсук – всеядный зверек из большой семьи куньих. Тело его покрыто плотной темной шерстью, а голова светлая с черными полосками. У него острый нос и большие когти на сильных коротких лапках. Живет барсук в норах, которые роет в лесу недалеко от водоемов. Зверек ведет ночной образ жизни, и как только садится солнце, он спешит на поиски еды. Найди правильный след. Молодец! Ежик – маленький представитель большой семьи ежовых. На его спине много колючих иголок, с помощью которых он защищается от врагов. Днем этот зверек спит, а ночью выходит на поиски пищи. Он любит насекомых и улиток, гусениц и мышей. Жить ежики предпочитают на опушках, в перелесках и неподалеку от рек. А иногда они селятся рядом с человеком. Угадай, что ест это животное?